Привет, ребята! Это я, Наташа, опять здесь на ютубе. Простите, но сегодня я не буду ничего рассказывать о себе, хотя я думаю, что некоторым может быть интересно узнать, что со мной происходило, что случилось, почему меня так долго здесь не было. Но сегодня только скажу, что сейчас я живу в Северной Ирландии. Если кто-нибудь из моих подписчиков тоже живет в Северной Ирландии, то hi folks, we're having a wonderful weather lately. Finally, I even bought sunglasses. Ну ладно, сегодня мы поговорим о глаголе щадить и о нескольких других однокоренных словах. Кстати, однокоренные слова – это такие слова, у которых один и тот же корень. Во-первых, я хочу обратить ваше внимание на то, что мы пишем букву «а» в слове «щадить», но произносим «и». Также в слове «пощада» опять же мы пишем букву «а», но произносим «я» – «пощада». Щадить значит беречь, жалеть, миловать. Раньше, когда ловили преступника и приговаривали его к смертной казни, король мог его помиловать, просить вину и отпустить. И в фильмах вы можете увидеть, как иногда некоторые люди из толпы кричат «жальтесь, помилуйте, пощадите». Да? Это когда уже ведут преступника на казнь, и здесь вокруг толпа собралась посмотреть, и вот некоторые люди кричат «пощадите». Пощадите значит проявите сострадание, простите вину, пожалейте, жальтесь над человеком. Пощадить может только тот человек, у которого есть возможность, власть наказывать, карать. И вот, к примеру, у короля есть такая власть. И если король никого не щадит, его можно назвать беспощадным. Беспощадный человек – это жестокий, бессердечный человек, который не испытывает чувства жалости, сострадания к другим людям. Беспощадным также называют человека, который очень строг, резок и непримирим в своих суждениях, оценках и поступках. Например, мы можем сказать «беспощадный судья», да, он вынес беспощадный приговор. Беспощадными еще могут быть действия или слова, в которых нет жалости, сострадания. Например, беспощадная критика. Здесь вы видите плакат со времен Второй мировой войны, когда договор о ненападении между СССР и Германией был нарушен. Да, Германия нарушила этот договор. И вы видите слоган, который призывает не щадить врага. Беспощадно разгромим и уничтожим врага, то есть без жалости его уничтожим. Зло нужно наказывать беспощадно. Пощады не будет, то есть мы не дадим пощады, мы не пожалеем и не простим. Кстати, беспощадным может быть не только человек. Мы также можем сказать, например, беспощадная жара, да, когда на улице очень жарко, просто невыносимо жарко. Беспощадная жара. Но, как я и говорила, и я надеюсь, вы это помните, что щадить значит не только миловать и жалеть, но также беречь. Беречь, щадить мы можем время, здоровье, силы. Щадить также значит относиться к кому-нибудь или чему-нибудь бережно, осторожно, стараясь не повредить, не расстроить. Например, щадить окружающую среду или работать, не щадя сил. А вот смотрите, здесь, не щадя своих усилий, отдыхает кот Василий. Пощадить также значит сберечь, сохранить от разрушения. Например, время не пощадило этого здания. Значит, это здание разрушилось со временем. Да? Вообще-то вы довольно часто можете услышать «время не щадит никого». Это правда. Время никого не щадит, ни богатых, ни бедных. У всех 24 часа. Используй свое время грамотно, и многое изменится. Щадите свое время, друзья. Я желаю вам хорошего дня и надеюсь, до скорой встречи. Пока!